Информация для тех, у кого проблемы с легкими, кашель, мокрота часто бежит из носа. Вот смотрите, самое главное отверстие, через которое выходят яды, трупы, это нос. Носом заканчиваются именно дыхательные пути. Значит, болеет не дыхательная система, а болеет лимфатическая система, для которой нос является естественным местом выброса отходов. Значит, часть токсинов, слизи выходит через лимфатическую систему, через нос. Как решить этот вопрос, рассказан в этой брошюре под названием «Легкие» из курса лекций школы здоровья. Напишите мне на WhatsApp, я скину вам электронную копию данной книги.